Здравствуйте! Здравствуйте, дорогие зрители канала Добрава! Сегодня 8 декабря 2023 года. Преддверие праздников скоро. Ну что, еще 3 недели и будет Новый год. Будем, конечно, до этого времени мы с вами еще обязательно встретимся. Я буду наряжать елку, покажу вам, но не в этот раз. В этот раз опять будут разговорчики. Ну так уж получается. Как вы знаете, было видео, и я хрипела, горло у меня болело, да? Было холодно, а на улицу хоть и почти не выходила, а все равно успела схватить. То ли ангина была, то ли бог его знает что. Немножечко поболела, но болеть некогда. Вот я пью кофеечек, присоединяйтесь. Хотя кофе на ночь нельзя, уже вечер. Хотя какой вечер? Это сейчас поздно темнеет, а на самом деле только 3 часа. И вот мы сейчас привыкли уже, как только потемнело, уже и вечер. Хотя сейчас еще день, добрый день. Итак, вы на канале Добрава. Я Слепова Светлана из Днепра. Мы начинаем. О чем будет видео? Видео будет, наверное, о нашей жизни, о том, что происходит в моей жизни, в нашей жизни. Кстати, я вам показывала дорогу и жаловалась на нее. Вот перерыли, ничего не доделали. Доделали дорогу. Ну, у нас, по крайней мере, на нашем участке. Вы представляли, положили асфальт. Вот, наконец-то заасфальтировали. Тает снег. Зима. 9 декабря. Вот такая вот погодка. У меня кто-то из подписчиков написал комментарий, что, я не помню кто, извините, что у них тоже ложили дорогу, тротуары ложили, они ходили по грязи, но потом положили и все нормально. И у вас будет все нормально. Ну, с дорогой, да, все нормально. Она будет, наверное, шикарная, потому что она высоко поднята над уровнем всей земли. Покрыли ее асфальтом, бордюры высокие, все хорошо, но о тротуарах никто, по-моему, не думает. Там, где я показывала ямы вдоль бордюра, там ступенечки еще люди сделали. И там огромный котлован, как вроде такой траншея вырыта. Так вот, ее бульдозером загребли, ту яму. Разрушили ступеньки, кроме верхней. Все. Ничего там я не вижу, чтобы для людей что-то пытались сделать. Люди как и ходили по грязи, я чувствую, они так и будут там чертыхаться, ходить, кубарем летать. У меня еще сапоги немножечко на каблучке. Ой, мама дорогая, если я спускаюсь, это так, чуть ли не вверх тормашками. И так все. Раньше у нас люди из домов брали собачек и шли туда гулять. Очень хорошо. Этот пустырь, который получился после того, как разрушили детские сады, ну, его превратили в такой как бы парк.
для выгула собак, для прогулок вечером. А сейчас этот пустырь опять загадили. Вот, соседи гремят. Так и гремят. Вот, слышите? Это то, что насчет отбивных я вам рассказывала. Так и продолжается. Раньше хоть по утрам, а теперь все время они долбятся. У меня такое впечатление, что они прочитали про моего прадедушку и из диванов делают гробы. Я не знаю, и спят в них. Прости, Господи, что такое скажешь. Гремят с утра до вечера. Но вы понимаете, бывают люди, ремонт делают или еще что-то такое в процессе. Погремели, посверлили, все, ремонт закончен. А это вот сколько, 30 лет мы живем, столько они гремят. То и постоянно. Было даже однажды, они нас так залили, что у нас из люстр даже текла горячая вода. Ой, ладно, и вспоминать не хочется. Пришлось и тогда и проводку менять, и все что угодно. Хорошие у меня соседи. Ладно, Бог с ними. О чем я? О дороге. Не о дороге, о пустыре. Так вот, раньше туда ходили с собачками, переходили. А сейчас эти маленькие собачки перебегают через эту дорожку, опять в эту траншею чуть ли не головой вниз. Хозяин за ней следом. Обычно хозяева, хорошо, если молоденькие, а так пожилые бабушки, дедушки, они ныряют туда, в эту траншею. Может быть, все-таки догадаются. Может быть, сделают хоть какой-то тротуар. Хотя, честно, я уже и не помню, делали у нас где-то тротуары или нет. Не помню. Но даже если и делали где-то тротуары, в одном месте, по-моему, есть, то их делают такими маленькими, как вроде там должен идти, не люди идти один навстречу, другой так, как-то. А вроде там должен быть танец маленьких лебедей, бочком-бочком, и вот на одной ножке прых-прых-прых-прых и ускакали. Тротуаров я не помню, хотя должен был быть нормальный тротуар. Еще и дорожка, велодорожка должна бы, по идее, быть, хотя бы для детей, для кого-то. Ну, ничего, Господи, грязючка, вонючка, вот. А теперь эту дорогу проложат, она, да, красивая. Но теперь еще же не достроили, только асфальт ложат, уже прут машины, уже прут через дворы, через какие-то там зигзаги, прет он. Им там асфальтоукладчик еще идет, они ему сигналят, куда ты прешь. Мы еще даже не положили эту асфальт, а ты уже куда едешь. Иди назад, он стоит, вытаращился, выскочил еще и водитель. И пытается им рассказывать, чтобы они быстрее укладывали, потому что ему надо именно по этой дороге. Но он же горячий еще, куда ж ты собрался? И вот теперь по этой дороге будет, я уверена, машины будут летать. И теперь эти собаки будут точно закатаны в этот асфальт. Вместе с бабушками, со своими хозяйками. Вот, и не знаешь, радоваться хорошей дороге или нет. Вот так-то наговорила. Собираюсь на днях ставить елочку. А у меня искусственная елочка. От живой елки отказались, наверное, лет 5 назад. Да, от живых елок, наверное, лет 5. Папа был жив, и за год, да,
до его смерти, по-моему, последний раз мы ставили сосну. Меня папа очень любил живые елки, и у нас всегда, сколько лет мы жили, вот я помню, мне 55 лет, из 2 лет, как я могу что-то помнить, у нас в доме были шикарные елки. Когда папа был военным, на полевых были, мы жили в Шепетовке, Хмельницкая область. Тогда они заготавливали сосны, ели, и вот он из лесу привез нам ель. Это было, наверное, 3,5 метра, потому что немножечко укорачивали снизу, сверху. Это была громадина, которая занимала, наверное, полкомнаты, а у нас была огромная комната в квартире, зал. И вот весь угол занимала эта шикарная, я не помню, сосна или ель. Но я, по-моему, сосна все-таки. Хотя были ели, когда как. Но вот эта сосна папа ставил крестовину и сам делал. Она вращалась. Вот эта огромнейшая сосна, она вращалась. С фонариками, с игрушками. Это было так красиво. Я на всю жизнь запомнила. Папа у меня был на все руки мастер. Сколько были эти телевизоры ламповые, он и всем ремонтировал, и себе ремонтировал бесплатно. Да, что я забыла за кофе, заболталась. Люблю кофеек, и мне разрешили пить кофе. Здравствуйте! Сегодня уже 9 декабря 23 года. Видео начала снимать вчера, да не вчера. Я даже не помню, когда я начала кусочки снимать. В принципе, зашла сказать, что у нас выпал снег. Вы знаете, к нам в декабре вернулась зима. У нас зима была только в конце ноября. Вчера вечером были на Клочку, как всегда. Там открыли 3-й магазин. Уже давно открыли. Кофейный. Вначале я не могла понять, что там такое. А какие-то банки, я думала, может, сок или еще. Оказывается, это в таких бутылях стоят зерна кофе. Я, правда, зашла, буквально пару секунд клацнула сдалека, там снимала его. Ну, в общем, еще его как следует не отсняла. В прошлом месяце нам включили батареи, долгожданные. Сначала, конечно, они еле-еле работали, там с полмесяца они не работали, включили, я даже не помню какого числа, но точно не с 1-го. Вот, постепенно, а потом у нас потеплело. При температуре от 8 до 14, само собой, батареи на всю не будут включать. Они были включены, то есть их оплачивать уже надо, но они, само собой, святые. Дома была такая холодрыга практически, холоднее, чем на улице, наверное. Нет, вру, не холоднее, но почти одинаково. Вот. А в этом месяце пришло время платить. И вы знаете, за вот этот неполный месяц нам насчитали
почти 800 гривен за батареи. Это ведь не зависит от нас, в принципе, сколько мы накрутили, сколько не накрутили. Значит, это будет так всегда. И от нас это будет не зависеть. Да, цены кусючие. И не только в магазинах, но и за коммуналку. Вот такая радость, вот такая весть. И не знаешь, куда разложить эти пенсии, то ли на питание, то ли на квартплату. В общем, весело. И война еще не закончилась. На прошлой неделе такой бах был, который я слышала, а не говоря уже о том, что я не слышу. Сирены орут. Выходишь, птичек не слышно, орет сирена. Вот так. А еще у меня к вам вопрос. Если вы мне дадите совет, я буду очень рада. У меня в доме все храпят. И муж в том числе. Вы не знаете средства от храпа? Потому что когда-то, у меня еще и папа храпел, в самой молодости, когда мы жили еще в Шепетовке, в Хмельницкой области, у нас за стенкой была овчарка. И вот мой папа так храпел, что соседка пришла и говорит нам, что у вас там работает, или стиралка по ночам, или что у вас там дырчит так. Потому что собака у них выгрызла обои в том месте за креслом, штукатурку вырыла. Ну, в общем, до такой степени. А в последнее время еще, когда стала уже, она выдрала там, когда не нашли это место, там она еще и выть туда стала. Ну, в общем, вот так. Но с годами папа стал поменьше храпеть. Но неужели мне ждать годы, чтобы и мои перестали храпеть? Совету буду рада. На днях один из блогеров, моих подписчиков взаимных, ну, в общем, для меня очень приятный человек, вдруг уехал с Украины. Очень переживала. Говорю Наташе, счастливого пути. И я думаю, все-таки в интернете мы останемся на связи. Что бы ни случилось и где бы мы ни остались. Ну вот, на этом я с вами прощаюсь. Всего хорошего. С вами была Добра, Слепова Светлана из Днепра. Ну вот, на вечер каждому у нас оладушки с клубничным вареньем. Угощаю, если кому надо. На этом прощаюсь. С вами была Добрава.